Друзья, всем привет! Сегодня у меня была в работе машина Mercedes W212, это Ешка, 2012 год. Сегодня я установил камеру заднего вида инкаровскую VDC 007, и получается Pandora VX4G. Ставим машину в охрану. Стеклышки у нас поднимаются. Заводим машинку. Машина у нас завелась. Будет, как обычно, работать у нас 20 минут, получается. Также эта машина поддерживает режим Slave, то есть работает у нас режим Slave при работающем двигателе. Открываем машину. Машина у нас открывается и сразу глохнет. Также в этой машине я сделал блокировку двигателя. То есть ставим машину на охрану. Сейчас у нас телефончик как меточка идет. Мы выключаем Bluetooth. Ждем 10-15 секунд. Меточка у нас потеряется. Открываем машину. Сработала штатная охрана. Так, заводим машину. Машина у нас завелась. Но у нас нет меточки с собой. Машинка у нас предупреждает нас, что без метки мы никуда не поедем. Если мы переключим, например, селектор положения R, машинка у нас глохнет. Также снова заводим. Машинка у нас снова заводится также. Переключаем, например, в драйв. В драйв переключили. Снова машина заглохла у нас. Разблокируем. Включаем Bluetooth. Все, метка у нас появилась. Заводим машину. Переключаем передачу, все, спокойненько можно ехать. Также установлена камера заднего вида. Переключаем передачу на задний ход. Все у нас отображается. Так, сдаем назад. Сдаем назад. Так, сдаем вперед. И снова сдаем назад. Все здорово. Все у нас работает. Камеру установил на крышке багажника. Вот сюда. Она у нас как штатная получается. Все. Всем спасибо за внимание. До свидания.